Первое стихотворение. Как долго я болею не стихами, как долго я болею не стихами, ни радостью, ни музой, ни улыбкой. Меня метель повсюду настигает, снаружи и внутри рукою липкой. Зима пространство все заполонила и окна залепила мерзкой дрянью, как будто заморозила полмира. В лицо нам белым тычется упрямо. У нас уже сугробы выше крыши, под минус 40 застывает время. До солнца даже в марте нам не ближе, чем до весны, до чертова апреля. Апрель заверещит многоголосо, свое тепло до донышка растратит. И выйдут строчки из аннабиоза, и оживут в оттаивших тетрадях.